Приветствую всех на канале Ярилкин Сундучок. Сегодня я свое видео решила посвятить моим куколкам, которые уже у меня есть на канале, потому что возникает очень много в последнее время вопросов, что за куколка, а есть ли у вас эта куколка, потому что у меня они есть в шортсах, но не каждый заходит на канал и не видит, что у меня на самом деле есть. Поэтому я решила создать такое видео. Я сейчас вам покажу своих кукол, которые у меня есть. Потом хочу рассказать о недовязах, вот что у меня не идет, и о своих планах, которые осуществятся в ближайшее будущее. Сейчас как бы у нас конец лета. Я, как говорится, уже не школьница, и я давно уже не имею никакого отношения к 1 сентября. Ну, вот как-то вот все равно в душе остается, наверное, у нас у всех, что 1 сентября это начало чего-то нового. Для детей этого начало учебного года, для студентов тоже. А вот так вот для нас, для взрослых, по жизни это все-таки тоже какой-то начинается новый этап. И поэтому мне хочется подвести итоги и рассказать, что я планирую в ближайшее будущее. Все, наверное, знакомы уже, ну, которые вязали, очень много связали девочек вот эти куколку мою. Кто не знает, вот, как говорится, прошу любить и жаловать. Это у меня куколка, она у меня всегда шла под таким названием, как весенняя куколка. Мне очень нравятся вот эти вот тона, желтый, зеленые, но как одуванчики первые, которые мы видим, вот они именно желтенькие, зелененькие. И она у меня ассоциируется с весной. И именно весной я ее связала. И у меня вышел мой первый мастер-класс именно вот по вот этой куколке. Это моя любимая первая куколка. Есть на канале полный мастер-класс. Какой мастер-класс? Все от начала до конца вяжется и показывается, как создается сама куколка, как создается этот образ. Что в этой куколке? Она со сгибающимися ножками, то есть вот у нее ножки здесь такие. Она не стоит, она может вот сидеть. Некоторые говорят, ой, у меня не сидит. Почему не сидит? Рассказывай. Не надо здесь плотно набивать ножки. Ножки набиваются вот так вот чуть-чуть за коленку, потом они пустые. И тогда вот, смотрите, замечательно сидит куколка. У этой куколки есть основа в голову. И голова у нас здесь поворачивается. Как, на мой взгляд, это самое замечательное крепление, которое только может быть. Но это на мое такое вот субъективное мнение. Утяжка показывается, как делается. Паричок. Паричок очень интересный тем, что, смотрите, вот здесь связана каждая прядь просто соединительными столбиками. И получаются такие тоненькие пряди. У некоторых тут не хватило зашить, жаловались. Ну, смотрите, можно использовать еще один ряд, провязать и зашить. Или этот же самый паричок я вяжу двумя способами. Этот способ, это у меня просто соединительные столбики. И эту же схему я вяжу, я просто провязываю столбиками без накида. Он тогда получается еще более объемный паричок. И здесь у нас появляются спиральки. На мордашке утяжка. Тоже все подробно рассказано. Ручки мягенькие, ножки мягенькие. Вывязываются здесь носочками. И такие вот тоже мягусенькие туфельки, которые можно использовать и для других куколок. И если использовать различные цвета, то можно создать огромное количество образов. Платье. Шикарное, красивое очень платье. Оно здесь сзади на пуговичках и полностью раскрывается. То есть вот 3 пуговички. Платье полностью открывается, одевается очень легко. Вот такая вот замечательная куколка. К ней идет сумочка. Тоже можно вязать, пожалуйста. И идут вот такие вот бантики, я их называю бабочками. Они очень красиво и интересно дополняют образ куколки. Я их использовала не в одном своем образе. Мне очень нравится. Красиво получается. Давайте я вам сейчас сразу скажу размер этой куколки.
Вот если вот так полностью взять, ну, она у нас в районе 32 сантиметров. Вяжу я все нитками Alize Cotton Gold. Ну и в каждом мастер-классе я всегда рассказываю, какие я беру крючки, каким методом я вяжу. Здесь я еще вязала галочками. Если вязать куколку полукрестиками, то она получится поменьше. Вот такая вот замечательная кукляшка. Это одна такая вот, просто вот моя любимая куколка. И добро пожаловать на канал. Если кто захочет связать такую вот замечательную красавицу, пожалуйста, заходите, вяжите. Ну, а кто связал уже, большое вам спасибо за то, что вы мне показали такое огромное количество образа вот этой вот куколки. Мне было очень приятно. Спасибо вам большое. Это вот самая первая моя весенняя куколка. Пусть она тут у нас сидит с нами. Для этой же куколки у меня есть другой образ. Называется образ Роза Мята. Там дан мастер-класс по вот этой вот тунике. Дан мастер-класс, как вязать вот такие вот сапожки. Ну, там один нюанс, они немножко великоваты. Я перестраховывалась, чтобы ножка прошла. Ну, смотрится довольно-таки симпатично. Хорошие сапожки. Потом есть вот такая зигзообразная повязочка, которая увенчана вот такой замечательной розой. Мастер-класс есть. Розу можно сделать больше, можно сделать меньше, то есть на ваш вкус. И вот такие штанишки капри. Тут вот с завязочкой. Вот такие вот, которые подходят именно на вот эту весеннюю куколку. И есть такой рюкзачок. Тоже есть мастер-класс. Ну, кто видел, тот видел. Кто не видел, заходите, смотрите. Интересный такой получился комплект у этой куколки. Вторая у меня куколка, потому что все просили, а давайте куколку, которая стоит. И я связала вторую куколку. Вот это у меня вторая куколка, которая вышла на канале мастер-класс. Тоже такой же мастер-класс. Мы начинаем вязать от ручек, заканчиваем головой, прической, макияжем и, естественно, наряд. Здесь уже платье идет с воротничком. Вот такие ажурные вставки. Вывязываем, есть мастер-класс на вот эти вот красивенные цветочки. И здесь я вязала нитками типа ирис. Ну, многие девочки, я видела, вязали из вот этих вот ниток. Тоже получилось красиво. Вот я здесь его связала из таких ниток. Вот этот цветочек. Тоже повязочка зигзаг, вы как видите. Вот по вот этому мастер-классу сделано. И вывязан вот этот вот цветочек, только я его немножко уменьшила. Только 2 ряда лепестков. Здесь, что в этой куколке? Она уже у нас стоит. То есть у нее тут ножки ровненькие, плотные. Без каркаса в ножках. То есть она мягенькая, самостоятельно она не стоит. Каркас опять-таки через туловище идет в голову. И головка у нас тоже поворотная. Ну, можно, если захотите, наклонить, потому что там есть основа проволока. Здесь шикарный парик. Вот этот я вывязывала. Он вывязывается каждая прядь полустолбиками с накидом. Толстые, получаются, пряди. Вот так они в конце, как улиточки, видите, закручиваются. Нет здесь ни челки, ничего. Тут можно каждый раз выкладывать волосы, разные делать ей прически. Очень такой хороший, мощный паричок. И я еще тогда его взвешивала. На него довольно-таки много пряжи уходит. По-моему, он около 90 грамм получился. Ну, то есть в районе моточка, да. Вот такая юбочка замечательная. В мастер-классе все дается, все описывается, все рассказывается, как что и делать. И вот такие вот замечательные туфельки здесь с двойной подошвой. Они такие более плотненькие. Бантики, застежечки. Вот эти туфельки тоже очень интересные. Их можно вязать и другим куколкам. И сумочка. Ну, сумочки у меня для этой куколки получилось 2. Одна вот такая вот большая, побольше. Вот в мастер-классе дана именно эта сумочка, та, которая побольше.
Ну, а потом мне почему-то захотелось попробовать, а если я уменьшу? И вот это вот немножечко поменьше. Ну, просто один ряд я исключила. И получились у этой куколки в наборе 2 сумочки. Тоже на мордашке присутствует утяжка. И я все куколки немножечко свои подкрашиваю, как я говорю, оживляю, да. Эта куколка называется Калинка. Я под видео, вот под этим видео в описании дам ссылки. Когда вы открываете плейлист, то там сразу открываются все мастер-классы. То есть не надо ходить, искать где-то какой-то мастер-класс. Сразу откроется все, и вы можете по очереди каждый мастер-класс включать и вывязывать все детальки. Ручки у этой куколки уже вязала я немножечко по-другому. Они такие более фигуристые, видите. Тут у нас четко определена ладошка, сгиб на локтевой такой вот с пальчиком. Вот такая вот кукляшка у меня получилась. Тоже ее люблю. Я вот эти свои первые куколки, я их никому не отдаю. Они у меня вот так вот остаются со мной. Это вот вторая куколка. Калинка. Тоже можете проходить, вязать. Хорошая такая симпатюлечка получается. Вот. Сейчас мы ее тут тоже поместим, чтобы она тут была немножко с нами. Потом у меня есть очень интересная кукла, которая просто универсальная. Что это за кукла? Тоже уже ее связали не один раз. Эта кукла, вот это последний вариант простой игровой куклы. Я начинала вязать с самого-самого простого варианта, где ножки немножко другие, ручки попроще, без пальчиков, без ничего. Но по размеру и по объемам вот эта последняя уже модернизированная куколка, она таких же размеров, как и та простая. И вот эта кукла получается... Ну, тут у нее тоже, видите, ножки. Она стоит с коленками. Она тут не сгибается, у нее ничего. Но арматура у нее каркас только с туловища тоже в голову. Тоже голова поворотная. Ну, я во всех... Самая простая кукла там просто сделана. Здесь вот и наклоняется голова. Куколка такая... состоящими ножками. И смотрите, вот это последний вариант. Но все наряды, которые у меня были на ту простую игровую куклу, их можно вязать для вот этой фиалочки. То есть вот эта кукла с огромным гардеробом. Там есть и сарафанчики, и комбинезончики, и вот такое вот платье с 3 рюшками. Смотрите, летний вариант. Все к нему есть эти и ботиночки, и тапочки, и завязочки. И там огромное количество всяких бантиков и цветочков. То есть вот эта вот кукла, если вы захотите связать эту куколку, то к ней можно связать очень много нарядов. Единственное, что туфельки там не подходят для фиалочки. Ну, туфельки, вот есть мастер-класс по вот этим. На основе вот этой схемы можно связать огромное количество других туфлей. Вот. Здесь паричок тоже в мастер-классе дается. Вяжется просто обычными столбиками без накида, без каких-либо добавок-убавок. И они вот сами, вот нитки Alize Cotton Gold, вот так вот закручиваются. Дан мастер-класс по вот этому цветочку. Платьишко тут у нас юбочки цельные. На застежечке сзади. Вот такие вот двойная шикарная юбка. Воротничок. Тут вот у нас завязочки и наши любимые воротнички на платьишке. Ну и все остальные платья, которые подходят для этой куклы, там предоставлены. И плюс еще я забыла сказать, для этой же куколки подходит зимний наряд. Зимний наряд можно взять. Он у меня связан в красном цвете. Если вы возьмете в голубом цвете с белым, то получится Снегурочка.
Вот из этой вот замечательной куколки. Если надо будет кому-то сделать подарок, то там будет просто изумительная Снегурочка с обалденным нарядом. Это то, что вот еще одна моя куколка. Тоже заходите на канал, вяжите. Если что непонятно, спрашивайте. Буду рада всем ответить. Вот 3 куклы я вам показала. Одна из моих самых последних работ — это домовенок. Я давно хотела связать, и меня просили, чтобы я сделала мастер-класс на домовенка. Вот сейчас он у меня как раз прошел. Уже все части мастер-класса есть на канале. Все есть. Там этот домовенок, он в 2 вариантах связанный. То есть его можно... Вот этот у меня тот, который стоит. И связаны с такими ножками, что можно домовенка посадить. То есть кто какой захочет, тот такой и может связать себе. По желанию. Ну, если кто захочет связать грязненького, то по этой же схеме можно связать и грязненького домовенка. Все подробно рассказываю, как, что и какие нитки, какие брать инструменты для того, чтобы получилась такая вот игрушка. Вот видите, у меня уже сколько их много, они у меня уже не помещаются здесь. По планам. Я недавно показывала свою куколку, которую я назвала Розочкой, да? Ну вот, наверное, все помнят вот эту куколку. И я, честно говоря, вот я ее просто связала для души, да? Вот взяла и вязала. А получилось такое большое количество вопросов, а будет ли мастер-класс? А нам бы хотелось связать такую интересную куколку. Я вот подумала и думаю, ну а почему бы и нет? И вот сейчас я работаю как раз над мастер-классом по такой куколке. Я, конечно, внесла там некоторые изменения. Возможно, даже наряд будет немножечко по-другому. Я его переделаю, потому что вот это платье вы можете связать. Есть мастер-класс на это платье. Это вот эта куколка. Видите, они одинаковые. Вот. И я, возможно, внесу какие-то изменения в мастер-класс по вот этому платью, чтобы было еще один какой-то интересный вариант. Что еще я вам могу сказать по этой кукле? Есть у меня уже какие-то наработки. Немного. Вот у меня есть голова. Я связала. И вот у меня есть ножки. И еще где-то у меня лежат ручки. То есть я работаю, записываю все на видео. И вот это у меня планы на сентябрь. Я думаю, что я в сентябре выложу уже мастер-класс на розочку. Вот кто ожидает, можете подписываться и ждать эту куколку. А еще, вы знаете, вот у многих людей, в принципе, у меня тоже, как у всех мастериц, есть такая проблема, как недовяз. Я вот подумала, если я вам покажу свой недовяз, может быть, я довяжу наконец-то эту куклу. Была у меня такая идея. Я вот увидела куколки, очень красивые куклы. В интернете видела, в Пинтересте видела. Такая она не маленькая куколка, да, но она очень интересная. И там все у нее вышитое. Там юбки вот эти вышиваются гладью. Там такая красота. Ну, естественно, я вышивать гладью не буду. У меня были другие идеи. Вот я, смотрите, связала юбочки уже. У меня они есть. Я связала голову. Я связала шапочку. Только она еще такая не украшена, ничего. Но она уже связана, эта шапочка, видите? И связано туловище. Ботики. Тут еще просто булавочки. Все здесь есть. Везде тут ручки загибаются. Штанишки вывязала, тоже они еще не украшенные. И все. И вот я как... Она даже стоит. Вот. Это такая кукла, которая должна стоять. У нее каркас во всем теле. И вы понимаете, я не могу ее довязать. Я остановилась на голове. Вот тут глаза вышитые. А я вот все думаю, а стоит ли мне вышивать, а может быть как-то по-другому. И там
прическа это трессы искусственные. Я как бы не очень люблю. И вот думаю, может связать. Будет свой особый образ. Может быть, как-то по-другому взять. В общем, и вот я как остановилась. И вот так у меня эта кукла и заглохла. И я вот в таких корыстных мыслях думаю, вот я вам покажу. А может, вы мне что-то подскажете и с головой, и с глазами. И я с чистой совестью сделаю так, как я делаю всегда. То есть вот хочется, чтобы получилось красиво. Ну вот как-то она у меня остановилась. Не знаю. И никак я не могу ее доделать. Вот такие вот у меня новости. Так что заходите на канал. Я все ссылки дам на плейлисты по вот этим уже куколкам, которые у меня есть. Посмотрите, какие они все замечательные. Одна краше другой. Просто по размерам они, видите, немножечко. Вот это самая большая, это поменьше. Это 28, это 33, это 24 сантиметра. А вот такие вот 3 сестрички красивенные. Заходите, вяжите. Буду вам очень рада. Скоро появится еще одна куколка. Ну, не забывайте, кто любит кузей, вяжите Кузю, заходите на канал. Вот такие 3 красавицы на данный час у меня есть на канале. Кто желает, заходите, вяжите, экспериментируйте. Мне обязательно показывайте. Все вот эти куколки есть. Ну и в скором времени, я надеюсь, что в сентябре у меня получится выпустить мой новый мастер-класс по куколке Розочке. Тоже будет еще одна куколка в нашу с вами коллекцию. Ну а на этом я хочу вам всем сказать спасибо за то, что были со мной, за то, что посмотрели это видео, что вам интересно. Огромное спасибо всем тем, которые связали уже все эти мои куколки и, надеюсь, собираются еще вязать. Желаю вам удачи, здоровья, творческих успехов, огромного вдохновения, чтобы у вас было желание творить красоту. Ну, до новых встреч. Пока-пока.